Свежая говядина первым делом попадает на жиловку, этап переработки, в ходе которого мясо отделяют от мелких костей, хрящей и сухожилий, распределяют на виды сортов. Из этого цеха, собственно, и начинается путь самой популярной в республике аргунской колбасы. Жилка, высший сорт, второй сорт. С 8 часа мы начинаем работу. Работаем до 5 вечера. За день разделываем до 7 голов, иногда до 10 голов. Первый отдел цеха отвечает за отбор и сортировку мяса. В день сюда привозят почти 2 тонны сырья. После тщательного промывания его измельчают и делают фарш. Во второй отдел привозят сформированные колбасы, после чего их отправляют на термообработку. Далее готовую продукцию упаковывают и отправляют в склад. Комбинат заново начал функционировать с 2011 года. С того дня и по сегодняшний день медленными, но верными шагами мы повышали наши темпы производства, темпы работы, а также наш рынок сбыта. Ежегодно сюда приезжают представители комитета халяль Чеченской Республики. После их строгой проверки мясокомбинату выдается сертификат ровно на 1 год. Вся мясная продукция аргунского мясокомбината проходит экспертизу комитета по стандартам халяль. Далее она проверяется на соответствие санитарно-гигиеническим нормам. И только после строгих проверок она отправляется на продажу. Весь ассортимент мясокомбината можно увидеть на прилавках многих магазинов. По словам продавцов, продукция не остается долго на месте из-за высокого спроса. Это у нас продукция с Аргуна. Аргунский мясокомбинат производит, говяжью колбасу производит, мусульманскую, конскую. Также вареные у нас, сырокопченая продукция у них хорошо идет. Конина акбузат идет хорошо. И также сосиски очень вкусные. Короче, на несколько привозят раз в 2 дня у нас заканчивается продукция. Очень хорошо берут ее. Я довольно часто захожу, покупаю колбасу. Довольно часто вообще в этот магазин захожу, потому что это хорошая продукция. Эта колбаса действительно свежая, всегда бывает и вкусная. Однако не каждый колбасный продукт под маркой халяль является таковым. Об этом предупреждают специалисты Роспотребнадзора и ветеринарии. Из 32 проб, направленных в лабораторию по поручению главы Чеченской Республики Рамзана Хаджи Кадырова, в 32 обнаружена свинина. Самое страшное, что состав этой колбасы, сами вот эти предприниматели, изготовители, они не отметили, что там свинины нету. То есть в составе не присутствует вообще ни свинина, ни ДНК свинина, ни жира свинины. Просто они пишут, как халяльное выдают эту колбасу, но на самом деле, оказывается, там присутствует свинина. Материалы экспертизы уже направлены в надзорные органы, а специалисты призывают осторожно подходить к выбору мясных и колбасных изделий и отдавать предпочтение местным производителям. Седа Хасиева, Арбит Чакаев, Моусар Даудов и Аслан Висхаев. Неделя.